Кадр один, дубль один. Я снова тут, в прямом эфире, веду репортаж из странного места. О Якутии ходят совершенно какие-то невероятные мифы и легенды. Вы нас просто не знаете. То есть некоторые до сих пор думают, что мы там чуть ли не в землянках живем, поклоняемся матери Оленихе, да? Якутия. Якутия. I must have left my eyes at eight because I always do. Якутская кино. My train, I'm certain, left the station just when it was due. Многие даже не представляют себе масштабов Якутии. End of the earth. Якутия. And the capital Якутия. Ты рассказал мне, что ты приехал из Якутии, с фестиваля, и что там происходит просто какой-то кинобум, что там снимается около 30 фильмов в год. Интересно понять, что там происходит, как у них это получается. И наш герой, собственно говоря, он и входит в этот мир. Мы – это он – это мы. Как раз твой фильм может открыть какую-то неизвестную грань. А мне всегда России. Интересно. Просто всегда интересно погружаться в то, что неизведано. Вот эти бриллианты, которые называются наш фильм «Якутские бриллианты», это же имеется в виду люди. Это люди, которые разбросаны по всей огромной стране и которые, в общем-то, созидают при всей сегодняшней ситуации, они разрушают. Кадр один, дубль два. Мы съездили в Якутию, сняли интереснейший материал и увидели новые возможности. К сожалению, того маленького гранта, который у нас есть, не хватит для того, чтобы вместить всю полноту жизни, которую мы хотим вам показать. Получается так, что наши желания не совпадают с нашими возможностями финансовыми. Ну, есть же этот краудфандинг, да? Ты можешь бросить клич, и тебе могут... О, я могу бросить клич. Да. А я сейчас его даже брошу. Якуты любят свое кино. У них есть зрители, и они в него верят. Вот и я тоже верю в то, что наше кино про них станет интересно всем. Подписчики, там, френды, они же могут скинуться там по 200 рублей, миллион человек по 200 рублей. Я надеюсь, что в конце концов необходимые средства будут найдены. Если вы нам поможете, будет замечательно. Откроем России Россию. Спасибо, что живых оставили. And turning out the light, I must have yawned and dreamt my way through yet another night. And rattling on the roof, I maybe heard the sound of rain. I love the rain. The day before you came.